Принятие данного законопроекта повлечет за собой дополнительные финансовые поступления в доходную часть республиканского бюджета, ужесточит меры административной ответственности в отношении таможенных правонарушителей, которые впервые распределены по соответствующим субъектам правонарушения. То есть в отношении физических лиц одна мера воздействия – штраф меньше, в отношении индивидуальных предпринимателей и юридических лиц другая – штраф больше. Чаще всего предметом таможенных правонарушений являются акцизные товары – сигареты, алкоголь, цветные металлы, в частности медь, алюминий и аппараты для добычи криптовалюты. За отчетный период 2022 года табачной продукции было изъято около 149 528 штук. Аппаратов для извлечения криптовалюты за этот год было изъято 23 единицы. Комплектующие для аппаратов для извлечения криптовалюты 92 единицы. Цветной металл, медь около 1,5 тонны, алюминия около 100 килограмм. Все, что касается товаров на сумму до 250 тысяч, он находится как бы у нас в камерах хранения, под охраняем, под обеспечением. То, что касается выше 250 тысяч, то он попадает под санкции уголовно наказуемого деяния. Следовательно, он как вещдок передается в прокуратуру. Недовольные изъятием товаров люди часто обращаются не только в ГТК, но и в другие инстанции с просьбами воздействовать и решить данную проблему. По словам заместителя председателя таможенного комитета Зураба Ашуба, главная проблема возникает на границе при перемещении данной продукции незаконным путем. Призываю перестать ходить по инстанциям, пытаться вернуть данные товары, изъятые таможенными органами, потому что это бесполезное занятие. Я думаю, что прецедентов, по крайней мере, возвращения данных товаров с таможенного комитета не было. Я призываю вас не тратить ни наше время, ни ваши нервы. Наиболее часто совершаемые виды таможенных правонарушений – это первое – изменение, уничтожение, повреждение либо утрата средств идентификации по новому кодексу влечет наложение штрафа в размере от 10 до 50 МРОТ минимальных размеров оплаты труда. Второе – сокрытие от таможенного контроля товара влечет наложение штрафа в размере от 80 до 120% от стоимости товаров, являющихся непосредственными объектами правонарушений. Третье – недекларирование или недостоверное декларирование товаров и транспортных средств влечет наложение штрафа в размере от 100 до 150% от стоимости товаров, являющихся непосредственными объектами правонарушений. Неуведомление при ввозе товаров и транспортных средств о пересечении таможенной границы влечет наложение штрафа на физических лиц в размере от 5 до 20 МРОТ, на индивидуальных предпринимателей в размере от 30 до 50 МРОТ, на юридических лиц в размере от 100 до 200 МРОТ. Сария Кварацхеля, Тимур Гугохия, Абхазское телевидение.